Дружко, каравай крає, дружко, каравай крає. Эйлен-Бейлен в переводе «Большой праздничный круг». Сегодня программа «Каравай» окунулась в атмосферу народного творчества народов, проживающих в Татарстане. Здесь, на этой поляне, и ароматные травы, и вкусные ягоды. И, конечно же, в душе каждого из участников этого фестиваля останется любовь к родному краю. На фестивале «Эйлен-Бейлен» мы познакомились с коллективом «Петрау». Людмила Николаевна, скажите, пожалуйста, откуда вы приехали и что у вас за коллектив? У нас коллектив детский образцовый фольклорный ансамбль «Петрау». Мы приехали из Тукаевского района, села Меликес. Мы уже здесь второй раз. Первый год приезжали, потом пропустили, и вот решили в этом году приехать. Сколько лет коллективу? Коллектив у нас образовался в 2000 году. А именно вот эти вот дети, они в 2010 году. 9 лет занимаются вашим коллективом? Да. Долго. Они уже имеют свои лауреаты, гран-при, занимают первые места по республике, по России. За это время, наверное, огромный репертуар собрали. Каждый ребенок, наверное, знает много песен татарских, да? Крешинских. Да. У нас есть коллектив бабушек. Вот они у нас поют, и все мы перенимаем у них. Наш собственный фольклорный сборник есть. А что вы нам сейчас показали? Вот первый номер и второй номер, пожалуйста, расскажите. Это у нас танцы. Первый номер, вот в селе Меликес есть такой праздник Петрау. Вот наши бабушки там танцуют, мы перенимаем. Мы у них смотрим, как они танцуют. Иногда наши мамы учат, как танцевать. Вот танец. На вечерках танцевали. Кряшинский танец.
Фестиваль очень красивый, очень задорный. Детям нравится, даже самим нам нравится. Вспоминаем те игры, которые мы играли. Очень хорошо, что есть такой фестиваль, не забывают дети наши игры. Не сидят на телефоне, играют. Это радует. В нашем районе фестиваль по традиции проходит уже в 3-й раз. И мы этому несказанно рады. Наш круг все ширится и ширится праздничный. Было в прошлом году, если 13 районов, то нынче уже у нас 22 района, плюс приехали еще из Тюмени. У нас команда такая очень сплоченная, очень интересная. Некоторые команды, некоторые районы уже заехали вчера. И несмотря на то, что дети, я так думаю, что устали, ехали по 5-6 часов, да, для того, чтобы уже буквально заночевать, но несмотря на все это, они еще вчера играли. Опять-таки у нас был шире круг, опять-таки у нас был веселье, задор такой, который вот сегодня плавно перешел на встречу остальных команд. И вот сегодня мы встретили все остальные команды. У нас такой большой, широкий, огромный, радостный, веселый круг, праздничный действительно. Такая праздничная атмосфера у нас сегодня царит на нашем Майдане. Этот наш Майдан Сабантуй, где мы по традиции проводим Сабантуй, сегодня вот его заняли дети. Действительно, сегодня это площадка для детей, площадка для праздника, для Эйлен.
Вот сегодняшний фестиваль, во-первых, это живые картинки народных традиций, народных песен и, я бы сказал, вот народных детских игр. Вот что интересно, я обратил внимание, что они предстают как именно живые. Детские считалки, они были на этом фестивале, получили, так сказать, вот новое сегодняшнее, так сказать, актуализированное продолжение. Такие современные, да, немножко? Да. И самое интересное, вот на этом фестивале, в принципе, это живая картинка традиционной культуры наших народов, народов Республики Татарстан. Мы сегодня играем «Золотые ворота» игру, и еще «Иван Косарь». Это драматическая игра. Игра «Золотые ворота». В этой игре двое участников становятся друг напротив друга и держатся за руки, поднимают вверх. Остальные участники кладут руки на плечо другому идущему игроку и проходят через ворота. Ворота произносят «Золотые ворота» пропускать не всегда. Первый раз прощается, второй раз запрещается, а на третий раз не пропустим вас. После этих слов ворота резко отпускают руку, и те ребята, которые остаются пойманными, становятся тоже воротами. Игра продолжается до тех пор, пока все участники игры не становятся воротами. Будешь ты со мной играть. Золотые ворота, проходите, господа. Первый раз прощаются, второй раз запрещаются, а на третий раз не пропустим вас. Золотые ворота, проходите, господа. Первый раз прощаются, второй раз запрещается, а на третий раз не пропустим вас. Золотые ворота, проходите, господа. Первый раз прощается, второй раз запрещается, а на третий раз не пропустим вас. Золотые ворота, проходите, господа. Первый раз прощается, второй раз запрещается, а на третий раз не пропустим вас. Золотые ворота, проходите, господа. Первый раз прощается, второй раз запрещается, а на третий раз не пропустим вас. Золотые ворота, проходите, господа. Первый раз прощается, второй раз запрещается, а на третий раз не пропустим вас. Золотые ворота, проходите, господа. Первый раз прощается, второй раз запрещается, а на третий раз не пропустим вас. Вторая игра у нас драматическая игра «Иван Косарь». Называется, заключается игра в том, что Иван Косарь косит траву, а вокруг него звери. Переговариваются Иваном Косарем. Ну-ка, ребята, давайте-ка мы с вами. Иван Косарь, что ты делаешь? Траву кошу. А зачем косишь? Коров кормить. А зачем коровы? Молочко давать. А зачем молочко? Сырцы делать. А зачем сырцы? Охотников кормить. А зачем охотников кормить? В лесу зверей ловить. И после этого Иван Косарь ловит зверей. И игра так заканчивается, пока не поймает всех зверей. Косой, не ходи босой, а будь ходи, себе лапти сплети. Если будешь ты обут, волки лисы не найдут, не найдет тебя медведь, выходи себе гореть. Иван Косарь, что ты делаешь? Траву кошу. А зачем косишь? Коров кормить. А зачем коровы? Молочко давать. А зачем молочко? Сырцы делать. А зачем сырцы? Охотников кормить. А зачем охотников кормить? В лесу зверей ловить. Такие старинные игры они вообще не знают. При общении детей вот таким играм мы даже вот на уроках тоже разучивали, и они с удовольствием играли в эти игры. Наверное, это все-таки помогает детям освободиться от интернета, от телефонов, от айпадов, наверное. По заданию каждая команда подготовилась уже заранее, привезла свою игру, которую они играют на своей территории. То есть, получается, из Арска привезли свою игру, из, значит,
Сарманова свою. Вчера немножко репетировали уже, готовились ребята, а сегодня они показали на славу вот по регламенту свои игры. Другие дети, остальные команды, то есть принимали активное участие, не смотрели со стороны, а жюри их оценивало и вынесет свой вердикт. Мы сюда приехали первый раз, но ребята остались очень довольны, с удовольствием поиграли во все игры. Вот сейчас ждем, чтобы спуститься еще дальше, продолжить играть на свою площадку. Земляничка, ягодка, по пару родилась. Вот и я, вот и милая моя. Вот и я, вот и милая моя. Землянушки велася, русу косу чесала. Вот и я, вот и милая моя. Вот и я, вот и милая моя. На солнышке чесала, рыбешочек сломала. Вот и я, вот и милая моя. Вот и я, вот и милая моя. Гребешочек сломала, ручки в пазушку склала. Вот и я, вот и милая моя. Вот и я, вот и милая моя. Что для вас лично такое? Но это традиция в первую очередь. А традиции народа, они всегда несут какой-то эмоциональный заряд, да, детям. Ручки в пазушку склала, по силюшкам ходила. Вот и я, вот и милая моя. Вот и я, вот и милая моя. По синюшкам ходила, к себе милого ждала. Вот и я, вот и милая моя. Вот и я, вот и милая моя.
ребята уже те, которые показали свое умение, они продолжают игру, то есть не сидят сложа руки, показывают игру и продолжают, перенимают опыт других команд. И на следующий год они приедут уже с новым большим багажом. И это продолжается. И мы готовимся лучше, и дети с каждым годом готовятся лучше. И мы вот хотим, чтобы не просто закрепить наш район за этим мероприятием, за этим фестивалем Эйлен-Бейлен, не просто хотим, чтобы он был республиканским и принимали в нем участие все районы Республики Татарстан, а также мы хотим выйти на межрегиональный уровень. Ну, видите, уже первый ласточка есть Тюмень, который у нас приезжает третий раз. Мы думаем, что на этом не остановим. Что показывает этот фестиваль? Этот фестиваль прежде всего демонстрирует любовь детей к народным традициям, народным песням, к народным костюмам. Они все представлены здесь. Детские игры представлены народными плясками, народными песнями. И самое приятное, наверное, что дети одевают и носят народные национальные костюмы. И великолепно, великолепно. Может быть, даже это супер модно быть вот в таком народном костюме, народном одеянии. И мне кажется, вот как раз такое приобщение детей к народной культуре, это просто, замечательно. Каравай крае,